Assalomu alaykum. Meni kuzatib borayotgan obunachilarim, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Hammalar sog'liginglar yaxshimi? Ayamay klass bosaveringlar, kompyuterlar yozib. Mana parketlarda ham rangni berib bo'ylagan, avvalda tugatdik mana. Это английская компания. Да, это филиал английской компании. А они тоже ремонт, наверное, Я ему уже думал предложить, но они не добыли. Mana parket mana bo'ldi mana. Французы проиграют. Yana bir sloy bo'ladi bu. Известный мировой дизайнер, который... Chotki bo'ladi. Только дизайн стоит Koridor mana. 20. Это дизайн. А ремонт еще там 150. У нас квартира здесь на полмиллиарда. а кто там главный? Еврей? Почему евреи? Нет. А вот еще девушка. Bu mana ikkinchi xona bu. Это скорее всего... Конторы, в которой я работаю. Это английская компания, у нас просто здесь представительство. Это Гайдарин. Да. Ну там замок продают, знаешь, во Франции, в Люксембурге, в Сочи у нас там пару замков продают. Ну то есть очень-очень дорогое все. Вот напротив Кремля недвижимость продают. Вот одна квартира стоит у нас 600, нет, сколько? Да, полмиллиона, 600 миллионов. Одна квартира. 600 миллионов. Tuvalet bu mana. Сейчас продают, буквально, даже в новостях показывают. Vanna bu. Ну, якобы безымянный миллионер купил башню в Сити 3 этажа. Сразу. Что? 3